Upon one summer's morning, I carefully did stray. Будь моей женой. Не самый подходящий момент. Другого может не представиться. Я люблю тебя. Я принял решение. Что скажешь? Барбоса! Пожени нас! Дорогие мои, мы собрались здесь сегодня, чтобы прихватить твои кишки к мачте, член десятилетия. Элизабет Соу, ты согласна быть моей женой? Согласна. Чудесно. Уилл Тернер, ты согласен быть моим мужем? Согласен. Как капитан, я объявляю вас! Целуйся же! Не смотри.